В связи с ремонтными работами с 5 ноября закрыто движение на участке улицы Аллес от перекрестка с улицы Саулес до улицы Лачплеша. Предприятие Даугавпилс Уденс в рамках проекта меняет старый каменный канализационный коллектор на новый, чугунный. Благодаря замене подземных коммуникаций удастся избежать затопления территории при сильных ливнях. Согласно плану, работы должны закончиться 16 ноября. К сожалению, для проведения работ на данном участке потребовалось спилить деревья. Но уже в следующем году вдоль улицы Аллес посадят 14 молодых лип.